Лама Ханна. я из Сум, я занимаюсь аквабайком, можно сказать уже больше пяти лет. Сначала это, конечно, было просто увлечение, а сейчас мы уже выходим на профессиональный уровень, уже ездим по соревнованиям, выступаем, где занимаем места. Был, я была в Донецке, в Курахове. была в Киеве, были в Крыму по и вот теперь в Тернополе. Расскажите про эти соревнования, чем они вам понравились, да. как за организацию стало? В Тернополе здесь все уникальное, здесь все очень здорово, классно, очень красивый парк, все зелено, все условия созданы для спортсменов, вода тоже отличная, все хорошо. Ребятка, тяжело жінці, девчонки управлять байком? На самом деле тяжело. А что На самом деле должна быть очень хорошая физическая подготовка, хорошо развита равновесие, ну и все равно смекалка. Скажите, как вы выступали на всех соревнованиях, какие результаты показали? В предыдущем гонке я заняла первое место, в трех заездах первое место. А теперь вот Славами был только первый заезд, пока первое. И в бауде на сидячих мотоциклах тоже первое.